Что у нас тут есть? Карандаш. Идет. Что еще? Планшет. Все. Что еще? Вроде все. Москва. Отлично. Так, границы я рисовал. Теперь надо узнать точно, куда же он пойдет направление. Значит, мне кажется, он пойдет в первую очередь сюда. Поединок должен быть сюда. По крайней мере, и пойти сюда. Но с другой стороны, не должно идти сюда. Хотя с востока точно, может быть, будет. Но я так не думаю. Навряд ли. Но я еще посмотрю карта. Ну что ж, по картам мне показывает, что он пойдет вот так. Мимо, короче говоря. Но что-то мне не договаривается. Я думал, он так пойдет. А оказывается, он пойдет мимо. По сообщению у меня было, что 30 августа ожидается. Но мне показали, что будет. Может быть, приблизительно так? Ну, не знаю, короче. Буду готовиться. Но я думаю, что будет восток, большая часть набираться. Другого варианта нет. Все, короче, я пошел готовиться. Итак,
у нас будет 3 грозы. Начинается на юге и на восток. Так, первая гроза. Здесь очень мало, поэтому большая часть был юга и востоки. Вторая гроза на севере, но мало. Третья гроза. Все остальное на юге и на восток. Ну чё, погнали? Великолепно. Хрена себе, отлично. Неплохо. Сейчас будет гром.
Хорош. Да ты... Охренеть. А вот это было сейчас внезапно. Сразу двойная. Худо они меня ищут. Ни хрена так жестко ли. Побахну. Это была очень жесткая. Круто.
Это была хоть хорошая. Еще громче. Ничего себе! Ну, я так и подумал. Еще здесь.
Черт, я чуть не умер. Сверкает вот здесь более-менее жестко.